насчет санкций за конкретно сейчас российские паспорты, есть очень много разных аналитических разработок по этой теме. Я пересмотрел за последнюю буквально неделю все данные специально Росстата и данные по всей территории России, что происходит с населением в Крыму. Россия уменьшается по количеству жителей. Россия не имеет 145 миллионов. Но как они получили свои 146? Они взяли и причислили граждан бывших Украины автоматически, то есть граждан, которые сейчас находятся на территории Крыма, граждан, которые находятся на территории Севастополя, граждан Украины. Они автоматически их всех внесли в базу данных Российской Федерации. И так у них получился рост, и они из 144 миллионов рубанули в 146. Но несмотря на все это, у них продолжается 5-й квартал подряд падение количества населения. Раньше они это вытягивали с помощью того, что они с Украины, с Молдовы, с азиатских стран брали население. И фактически трудовых мигрантов превращали в постоянных жителей. Сейчас и этот поток иссяк. Уже с Белоруссии, с Украины, с Молдовы, даже те люди, которые хотят заработать или бегут с нашей страны в поисках лучшей жизни, они бегут уже не в Россию. Они начали переориентироваться в другое. И обвал населения России быстро бы увеличился назад, вернулся бы до этих цифр, которых у них было до оккупации Крыма и Севастополя, даже уже с Крымом и Севастополем формальным. Поэтому они нашли выход с этой ситуации, по моему мнению, следующим образом. Раздавать массово паспорта в Донецкой и Луганской области, чтобы формально показывать, что при Путине население России не уменьшается. Поэтому они сделали этот спрощенный порядок вообще для Украины и спрощенный порядок конкретно для выходцев с Донецкой и Луганской области, для того, чтобы увеличить базу численности населения Российской Федерации, потому что, конечно, им бьет очень сильно по репутации и по имиджу, что Путин довел страну до вымирания, тогда, когда у него даже была высокая цена на нефть и газ.